Здравствуйте, друзья! Я считаю, что если вы едете надолго в какую-либо страну, на учебу или на работу, то вы должны побольше узнать об этой стране, о людях, которые там живут, об их традициях. И сегодня в этом видео я предлагаю вам пройти тест, который состоит из 10 утверждений, чтобы понять, насколько хорошо вы знаете русских и их традиции. Итак, я буду читать утверждения, а вы отмечаете, это правда или ложь, а в конце я вам скажу правильные ответы. Итак, первое утверждение. Русские празднуют Новый год 10 дней, например, с 31 декабря по 9 января, и в эти дни они не работают. Второе утверждение. На Новый год русские люди наряжают березу. Третье утверждение. Когда русские люди встречаются, то целуют друг друга трижды в щеку. Четвертое утверждение. Если вы приходите в гости к русскому человеку, он нальет вам рюмку водки, которую нужно обязательно выпить. Пятое утверждение. Пришедших в гости людей русские обязательно угощают не только чаем с печеньем, но также зачастую предлагают вместе пообедать или поужинать. Шестое утверждение. Родственников, которые приехали в гости, русские люди селят в гостинице и оплачивают им номер. Седьмое утверждение. Когда русский человек чихает, он просит, чтобы ему пожелали здоровья. Восьмое утверждение. Большинство русских каждую пятницу после работы пьет водку. Девятое утверждение. Русские люди едят много майонеза, жареной картошки и селедки. Десятое утверждение. Если русский человек приезжает в гости или приходит, если это недалеко, неважно, он обязательно привезет подарок, маленький или большой. А теперь ответы. Первое утверждение. Русские празднуют Новый год 10 дней. Это правда. Русским людям в этом плане очень повезло. Например, в следующем 2019 году русские будут праздновать Новый год с 30 декабря 2018 года по 8 января 2019 года. Белорусы празднуют Новый год только 2 дня, 1 и 2 января. Но в негосударственных организациях очень часто устраивают выходной еще 31 декабря. Второе. На Новый год русские наряжают березу. Конечно же, это не так. Русские люди, как и все люди в мире, наряжают елку. Третье. Когда русские люди встречаются, то целуют друг друга 3 раза в щеку. Это также неправда. Это устаревшая традиция. Максимум, когда близкие люди прощаются надолго, они могут друг друга поцеловать в щеку 1 раз, какого-то родственника или близкого друга. В обыденной жизни женщины просто приветствуют друг друга, мужчины жмут друг другу руки. В бизнес-кругах принято рукопожатие между мужчинами и женщинами, то есть рукопожатие независимо от пола. Четвертое. Если вы приходите в гости к русскому человеку, он нальет вам рюмку водки, которую нужно обязательно выпить. Это тоже неправда. Если вы пришли в гости к русскому человеку, не обязательно, что он предложит вам алкоголь. Скорее, он предложит вам кофе или чай. Но на свадьбах и днях рождениях случается, что заставляют пить алкоголь. Пятое. Пришедших в гости людей русские обязательно угощают не только чаем с печеньем, но также зачастую предлагают вместе пообедать или поужинать. Это правда. Русские люди очень гостеприимные. Шестое. Родственников, которые приехали в гости, русские люди селят в гостинице и оплачивают им номер. Это неправда. Гостей русские люди селят у себя дома и зачастую предлагают им свою кровать, а сами спят на неудобном диване или на матрасе на полу. Седьмое. Когда русский человек чихает,
он просит пожелать ему здоровья. Это неправда. Когда русский человек чихает, то окружающие сами желают ему здоровья. Например, кто-то чихнул, и я скажу ему: «Будь здоров, будь здорова, будьте здоровы». Это зависит от пола и от возраста, и от того, насколько хорошо я знаю человека. Мужчине я скажу: «Будь здоров», женщине: «Будь здорова». Если это пожилой человек или малознакомый, будьте здоровы. Ребенку очень часто говорят: «Расти большой». 8 утверждение. Большинство русских людей каждую пятницу после работы пьет водку. Конечно же, это не так. Хотя в народе пятница называется водительским днем. Почему? Потому что водитель каждый день за рулем, и только в выходные он может позволить себе расслабиться. Но это не значит, что вы в пятницу вечером увидите всех русских мужчин пьяными. Конечно, иногда в транспорте в пятницу вечером можно увидеть подвыпивших мужчин, но это не все люди. 9. Русские люди едят много майонеза, жареной картошки и селедки. Неправда. Сейчас все едят кто что хочет, и многие придерживаются правил здорового питания. 10. Если русский человек приходит или приезжает в гости, он обязательно привезет с собой подарок, маленький или большой. Это правда. Например, я, когда иду в гости к своей подруге, которая живет, кстати, недалеко от меня, всегда принесу ей шоколад или фрукты. Особенно это актуально, если в доме есть ребенок. Детям принято нести сладости. Надеюсь, это видео вам понравилось, и вы узнали много полезной информации. Если это так, ставьте мне лайк. А я желаю вам приятного общения и отличного настроения. Спасибо, что смотрите мои видео. Пока! 7. Когда русский человек чихает, это был выстрел.